Всем привет! Я на канале Артем Щербаков. Вот я жгу костер с помощью лайт спирт. Так капаю, как бензин. Вот пламя меняется. Ребята, это загорелось. Пожар, что ли? Никого здесь нету, чтобы помогли потушить. Ёп, она еще горит. Может вспыхнуть или взорваться. Хуже еще взорваться. Может, это самое худшее, что она может сделать. Ну, лучше я не буду с ней шутить. Уже третий раз у меня горит, как камера не работает. Зарядил телефон, но все равно не до конца. Уже сильно хотел снять видео. Вот, ребят, мне надо... Здесь никого нету, чтобы помогли мне затушить его. Так что я буду сам ее тушить. Потому что загорится такая... Не, ой, спиртом не надо. Кинем спичку и пойдем. Сейчас на паузу поставлю. И вот, ребят, наконец-то я это сделал. Моя мама уже пришла. Сегодня иду к моему другу на день рождения. Так что сейчас заеду домой, разденусь и попрощаюсь с вами. Да, ребят, я уже вот иду домой. Буду раздеваться. Сейчас посмотрю. Вот, ребят, я раздеваюсь. Я себя вижу. Вот, ребята, я раздеваюсь. Ну все, ребят, я зарядился. Мое видео подходит к концу. Не забывайте ставить лайки и подписываться. А кто уж подписан, ставьте лайк. А кто поставил лайк и подписался, тот красава. А кто не поставил, тот еще не красава. Всем пока, друзья.